Салют всем владельцам Renault Logan. Хочу с вами поделиться одной историей. Короче, стала бренчать у меня панель справа. Долго не мог разобраться, в чем дело. Думал, может быть, воздуховоды, либо проводка, либо еще что-то. В общем, ничего не нашел. Приехал на сервис, на ТО. На второе ТО, по-моему, это я приехал. Сказал об этой проблеме. И мне показали вот что. Видите, да? Слышно? Бачок омывателя. Если он пустой, он бренчит, хоть и прикручен. Видимо, снизу расстояние слишком маленькое до кузова. И он, короче, бренчит об кузов. Сделали следующее. Взяли типа вот такую, не знаю, поролонка или что это, наподобие поролона. И прижимаем. Бачок омывателя прижимаем вот так вот. После этого стук должен исчезнуть. И вторая причина. Вот здесь вот провод к насосу подходит. Я думаю, его видно сейчас. Так, вот он. Да, вот либо этот провод бренчит, короче, об сам бак. У моего знакомого была именно такая проблема. Провод насоса стучал. Я надеюсь, что эта информация была хотя бы для кого-то полезна. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Будет еще информация по моему Логану.